Клееный брус дом. Поставили камин. Сейчас посмотрим, как он там работает. Так, ну вот у нас стоит, собственно, камин. Каминная топка Лисео. Она без подъемного механизма, открывается только горизонтально. Вот, сделана к ней облицовка угловая мраморная. Это мрамор Имперадор Дарк и кремомарфил стандартная. Вот. Сделаны профиля, радиусы, рисунок, пазики. То есть все, что видите, это можно изготовить индивидуально для каждого клиента, для каждого заказчика. Здесь у нас, значит, есть шиберная задвижка стандартно. Это все заштукатурится под венецианку, то есть зашпаклюется, уголки встанут и заштукатурится. Тут стоит две решетки для выхода горячего воздуха. Забор воздуха внутрь происходит через дровник. Вот здесь, то есть, лежат дрова, и они отсюда, через них воздух проходит наверх, вокруг каминной топки. О, смотрите, с задней стенки идет дожик в районе языков пламени. То есть воздух подается через заднюю стенку. Но здесь очень топка, очень простая здесь. То есть две подачи только, либо снизу через зольник и на заднюю стенку, либо вот регулировка есть, подается только на верхнюю часть стекла. Все. Здесь как бы троичного дожига нету никакого. Сзади там вставка чугунная, зуб чугунный. И все, и корпус только чугунный у нее полностью. Но смотрится красиво, стекло очень большое. За каминной топкой сделана стенка противопожарная 100 мм. Но по факту она получилась 140 мм. Сделана она на скользящих конструкциях. Там видео у меня есть, где показано, как они делаются. То есть, если бревна чуть-чуть гуляют вниз, идут вниз усадка, то стенка стоит независимо. То есть, бревна гуляют по ней. Сверху технический зазор оставлен по всему периметру. Ребята, когда будут подводить потолок, там будет закрыто это все наличником аккуратненько. И там ничего видно не будет вообще. Вот. Ну, там видно уже, что от жары фольга уже отходит по полной. Ну, вот здесь решили поставить фольгу. Имеется в виду вату с фольгой. А скотч фольгированный, который проклеивает стыки, он от жары сильно отходит. И он, ну, не рекомендуется. Но технически, в принципе, ничего страшного в этом нету. Вот. Ну, это уже прошлый век, на самом деле. Ну, получается, смета, что дешевле выходит, если использовать вату со скотчем. Вот так это все выглядит. Так, пойдем на второй этаж, посмотрим, как там проходит дымоход. Так, здесь у нас сделан короб. Но дымоход выходит от стенки на 300 миллиметров. То есть дымоход, центр дымохода вот здесь. И мы его сместили сюда, ближе к краю. То есть здесь сделана противопожарная распушка. А потом дымоход смещен сюда. Здесь, естественно, тоже все на скользящей конструкции. Вставлена вата, чтобы бревна там не грелись. И выход горячего воздуха с этого короба. И здесь получилась такая полочка небольшая. Питерская зима. Лютая. То снег, то дождь. Вот так вот у нас стоит дымоход.